Далее в эфире новости, в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Коротко о темах этого выпуска. Помощь якутянам, бойцам специальной военной операции – одна из центральных тем повестки. Айсен Николаев поставил задачи перед руководством правительства Якутии. До 30 килограммов жидкого золота с одного улья пчеловоды Якутии готовятся к сбору урожая. Полоса препятствий, штурмовая лестница, сбор и выезд по сигналу тревога. В Амгинском Улусе прошла спартакиада подразделений противопожарной службы Якутии. Помощь бойцам-якутянам специальной военной операции стала одной из центральных тем планерного совещания Айсена Николаева. Глава Якутии вернулся из командировки в Донецкой Народной Республике. На линии боевого соприкосновения он встретился с военнослужащими из Якутии, проверил работу опорного пункта, а также лично ознакомился с ходом восстановительных работ в Подшефном Докучаевске. На Донбассе благодарят за ту помощь, которую оказывает Якутия. Слова благодарности звучат и от наших бойцов. Правительству республики важно продолжать этот процесс, постоянно его совершенствовать, снабжая защитников Отечества всем необходимым, отметил Айсен Николаев. Фонд «Защитники Отечества» также активно продолжает оказывать медицинскую помощь ветеранам СВО и членам их семей. Более 1500 обращений по медицинским вопросам были отработаны в этом году. Свыше 400 ветеранов прошли расширенную диспансеризацию, более 65 человек воспользовались санаторно-курортным лечением. Психологическую помощь получили более 400 граждан. Кроме того, оказывается психологическая поддержка детям, погибшим участникам спецоперации. Продолжается работа в рамках соглашения с государственным бюджетным учреждением дополнительного профессионального образования Республиканский методический центр психолого-педагогического сопровождения в части оказания психологической помощи детям погибших участников спецоперации. Прием ведут опытные детские кризисные психологи. Имеется возможность выезда специалистов на дом. Для получения направления в данный центр членам семей погибших необходимо обратиться к социальному координатору в филиале «Защитники Отечества». Центр «Мои документы» по Усть-Алданскому Улусу открыл свои двери еще в 2014 году. И с момента своего открытия офис стал надежным помощником для жителей района, качественно предоставляя государственные и муниципальные услуги. За годы работы зарегистрировано свыше 50 тысяч обращений. Помимо этого, коллектив офиса активно участвует в общественных мероприятиях района. Ну а в 2023 году отделение Усть-Алданского района вместе с 4 офисами республики стал победителем конкурса «Лучший МФЦ России» в номинации «Лучшая региональная сеть». В октябре прошлого года нашему центру исполнилось 10 лет. Основной целью нашей работы является повышение качества предоставления государственных и муниципальных услуг за счет сокращения сроков, временных и финансовых затрат, а также обеспечения доступности информации по услугам и повышения комфортности процесса получения услуг. Также функционируют места самостоятельной работы, сектор пользовательского сопровождения. Это специально оборудованные рабочие места для граждан, которые желают оформить услуги через электронные сервисы и порталы. В преддверии нового учебного года в столице республики активно продолжаются работы по подготовке образовательных учреждений. В этом году в рамках национального проекта «Молодежь и дети» в Якутске проводится капитальный ремонт в 2 школах. В частности, в Сахакорейской выполняются финальные штрихи, готовность объекта составляет 90%. Здесь полностью заменены оконные блоки, отштукатурены, покрашены стены, модернизирована система водоснабжения, канализации и отопления. Ну а работники приступили к установке дверей. Параллельно идет сборка новой мебели. Подрядчик нам обещает до 1 сентября завершить работу и как запланировано по контракту. Но в целом у нас вот 24-25 год запланировано капремонт 14 объектов, из них 10 школ, 2 детских садика и 2 объекта это среднего профессионального образования. Программа в целом работает с 2022 года и в целом по всей республике отремонтировано больше 102 объектов и профинансировано около 7 миллиардов рублей. В Якутии проводится подготовка к сезону гриппа и ОРВИ. На сегодняшний день лечебно-профилактические организации ведут работу по пополнению резерва необходимых препаратов и средств индивидуальной защиты. Кроме этого, сформировано 456 прививочных бригад. Ежегодно осенью проводятся профилактические мероприятия, включающие в себя вакцинацию населения. В этом году первая поставка прививок ожидается 15 августа. В прошлом году было зарегистрировано 280 тысяч случаев заболевания острыми инфекциями верхних дыхательных путей.
Необходимо знать, что вакцинация против гриппа защищает не от ОРВИ и простудных заболеваний, а от конкретного заболевания гриппа. Грипп – это тяжелое инфекционное заболевание, которое вызывает множество осложнений, как пневмонии, менингиты, отиты, энцефалиты. Прививка против гриппа – это основное средство массовой профилактики гриппа. Вакцинацию против гриппа проводить необходимо заблаговременно, до начала эпидемии. Оптимальным временем является с сентября по ноябрь месяц. Короткое якутское лето – настоящая гонка для местных растениеводов. Обработать и засеять поля, поставить ограждения, собрать урожай. И это при условии благоприятной погоды. Но трудности на этом не заканчиваются. Собранное нужно сохранить и выгодно реализовать. Несмотря на все сложности, сельские жители Якутии сохраняют практичный взгляд на жизнь, разбираясь не только в тонкостях сельского хозяйства, но и в политике. 100 гектар посеял в этом году Владимир Георгиевич Пермин. Овес, ячмень, пшеница – то, что хорошо разбирают. Одна из ближайших задач – восстановить поле, после чего и оно войдет в севооборот. Поле заброшенное восстанавливаю. 2-й год. Думаю, что нынче его закончу, огорожу. Следующий год уже здесь будем сеять. Стабильное хозяйство, отмечает в управлении сельского хозяйства. Грамотно построенная работа. 2-й год увеличивает площадя за счет восстановления заброшенных пашин. Вот здесь он восстанавливает 16 гектаров. В прошлом году восстанавливал в Куранде 17 гектаров. В позапрошлом году здесь также восстанавливал 33 гектара. И в прошлом году по программе Министерства сельского хозяйства и продовольственной политики приобрел новый зерновой комбайн в лизинг, где 95% лизинговых платежей возмещается Министерством сельского хозяйства. Одна из проблем – денежный результат. Долго доходит до исполнителя. Если были бы элеваторы, где сразу можно было зерно оптом сдать, ну, естественно, там тоже по ГОСТу они принимают, но к этому все стремятся, сразу оптом сдают, деньги получили сегодня, и ими можно сразу использоваться. А здесь она растягивается почти вот на 7-8 месяцев, ну, а инфляция их съедает, ну, цены никак не поднимешь. Вот горючее я этот раз весной покупал 6 тонн. Ну, представьте, на заправке сколько стоит дистопливо, 6 тонн. Ну, это арифметика выставила. Потратил эти деньги туда, да. А поднять стоимость зерна, ну, никак нельзя. Потому что потенциальные покупатели в основном это пенсионные и предпенсионные. А денег там нет. Либо бюджетники, там тоже бюджет, не всегда бюджетники понимают. Поэтому... То есть большой прибыли не та отрасль. Здесь вот эта работа, она для души. Тем не менее, Владимир уверен, без этой отрасли не обойтись. Ни Ростов, ни Краснодар, но если будет необходимость, свои поля в Якутии имеются. Да и недаром Алекму именовали житница республики. Откуда у нас резерв? Где? Поэтому в любом случае вот эта стратегическая работа, ее нужно поддерживать, развивать и расширять наоборот. Потому что дураков хватает на Западе. Они там натворят вот это с горячей головы-то вот эту дурость. А потом и там хлеба не будет. А у нас-то здесь кто? У нас растет нормально. Раньше же у нас и хлеб пекли, и все. Елена Фаст, Алекминск. С приближением осени пчеловоды по всей Якутии готовятся к сбору золотого урожая пчелиного меда. Марат Залял занимается пчеловодством уже более 10 лет. В его распоряжении 4 пасеки в Амгинском, Горном, Мегино-Кангаласском районах, а также в пригороде Якутска. Всего это 150 ульев. Пчеловод отмечает, что в среднем за лето с одного пчелиного домика можно получить около 30 килограммов меда. Труд Марата принес свои плоды. Его мед в феврале этого года занял 2-е место по России в номинации «Натуральный мед». Также Марат занимается селекцией морозоустойчивого вида пчел. Если мы сможем из года в год вот эти хозяйственно полезные признаки передавать и распространять вот эту генетику среди всех пчеловодов, то мы сможем сделать пчеловодство полноценной отраслью сельского хозяйства, которая сможет давать очень полезные продукты, которые будут улучшать жизнь людей, да, особенно в течение нашей длинной зимы. Потому что мед — это не только продукт питания, это в том числе лекарство для поддержания здоровья.
В Амгинском Улусе прошла спартакиада подразделений противопожарной службы Якутии. В соревнованиях участие приняли 8 команд из заречных районов и города Якутска. В течение 3 дней участники соревновались в 10 этапах. Все 10 этапов соревнований состояли из тех видов, что встречаются у них в профессиональной среде. Полоса препятствий, надевание боевой одежды и снаряжение пожарного, штурмовая лестница, установка и подъем по выдвижной лестнице, сбор и выезд по сигналу тревога за ворота пожарного депо, боевое развертывание и многое другое. По итогам соревнований первое место заняла команда Кангаласского улуса. Подготовка команд оцениваю, конечно же, на хорошо, потому что тут являются все улусы, которые представляют, являются чемпионами республики. Вот. И я думаю, вот эти соревнования, которые каждый год проходят, будут с каждым годом результаты будут все лучше и лучше. Но это помогает нам в нашей работе. Бердигистякская улусная гимназия имени Василия Филиппова совместно с родительским комитетом реализует проект «Школа мужества РКОН», в рамках которого организует экспедицию в природный парк «Синяя». Команда советов отцов Бердигистяха на неделе научит детей разводить костер, готовить обед на костре, научат рыбачить спиннингом, ориентироваться в лесу, а также проведут пешую экспедицию по лесу. В состав группы вошли юноши, оставшиеся без отцов, и семьи участников СВО. Проект реализуется благодаря конкурсу инициатив родительских сообществ, Российского общества знания и Министерства просвещения Российской Федерации. Ну, во-первых, это, скорее всего, прекраснейшие виды. Это, пожалуй, очень даже интересно. Также рыбалка будет. Скорее всего, мы будем упражняться, ну и, да, набирать опыт. Ну, во-первых, это очень даже поможет для походов. Помогут в дальнейшем, можно сказать, освоить нашу прекрасную природу, тем более в таком прекрасном месте, как Синяя. Мы продолжаем следить за развитием событий. Встретимся в итоговом выпуске новостей.